Следующий раздел ⁇ это работа в органах комиссии по ценным бумагам, комитетах, работа в общественных советах, работа в рабочих группах. То есть это та работа, которая не очень, не очень видна и которая занимает очень много времени, и которая является вот, там, той функцией лобизма, которую мы выполняем в интересах наших участников. Потому что когда нам иногда говорят, ну а что, вот, собственно, такого полезного пар делает для рынка, а, на этот вопрос и, и легко, и сложно ответить. По, но, по одной простой причине. Потому что нельзя выделить что-то такое вот, к, за последний год. Да, ранее у нас были такие случаи в последнем году не было чего-то такого что за что можно было вот так вот очень сильно гордиться но вот эта монотонная рутинная работа которая по защите интересов наших участников да, она присутствует постоянно то есть как минимум три заседания комитета комиссии в комиссии по ценным бумагам да это еженедельно плюс все остальные рабочие группы работа вот по инициативе нашей над законопроектом закона у его и так далее Хотелось бы отметить что в прошлом году мы продолжили ту традицию которая была начата в 2013 году а именно содействие работы не только депозитарным учреждениям но и торговцам то есть были разработаны методические рекомендации была проведена серия публичных мероприятиях, семинарах в первую очередь была разработана методика на переход на международные стандарты бухгалтерского учета, поэтому это деятельность, которую мы взвалили на себя, вот она естественным образом, соответственно, усилила или увеличила нагрузку на аппарат. Ну и с одной стороны, с другой стороны, нам есть о чем рассказать нашим участникам по результаты работы года. Особенно хотелось бы отметить работу наших комитетов и экспертного совета. Большое спасибо членам комитетов за то время, за то внимание, за ту активность, которую они проявляют в работе комитета. Потому что мы говорили, говорим и будем говорить о том, что позиция ассоциации формируется не аппаратом, а позиция ассоциации под ФП формируется самими участниками. И комитеты, которые проходят ежемесячно, иногда чаще. Вот это тот инструмент, который позволяет сформировать позицию самих участников именно ассоциации. Дисциплинарный комитет, дисциплинарная комиссия, вот, отдельное спасибо за принципиальную позицию по АП Securities. Отдельно хотелось выделить экспертный совет по вопросам учета и налогообложения. Те эксперты, которые да, принимают участие в работе комитета, в, извините, в работе совета, это высококвалифицированные а, специалисты, которые имеют вес, которые имеют фактически имя на этом рынке. И их согласие и активная позиция в рамках работы совета позволила, а, ну, говорить правду, а, позволила принять несколько налоговых разъяснений, которые присутствуют на сайте ДФС, которые с нашей точки зрения существенно Улучшают, ну, существенно, улучшают работу наших участников консультационная помощь ну, то преимущество которое у нас есть было и, я надеюсь останется это очень быстрое реагирование да, то есть устная консультация в рамках телефонного формата нам было очень сложно посчитать но мы посчитали то есть нагрузка на нашего сотрудника это порядка 4 часа ежедневных консультаций, да, то есть по телефону. Это с одной стороны удобно, с другой стороны, это позволяет нам чувствовать температуру рынка, болевые точки, формировать проблемные вопросы, которые потом, кстати, оцениваются в рамках комитета. Но это очень большая нагрузка, на да, которую мы испытываем, и я надеюсь, с пользой с пользой для вас работаем. Ответы на письменно устные вопросы, на письменные запросы, вот это, я надеюсь, все увидите. Отдельно хотела сказать, что в прошлом году мы сделали новый сайт. Этот сайт не до конца раскрыл еще свой потенциал, то есть его технологические возможности значительно больше. Я надеюсь, что в течение вот этого года мы сможем использовать его на все 100%. К сожалению для меня, я вот узнал о том, что многие участники не знают о том, что еженедельно есть рассылка информационная, которую мы проводим на те электронные адреса, которые вы указали в анкетах. Это анонсы мероприятий, это ответы на вопросы, то есть это продукт, который мы готовим. И для тех компаний, которые, может быть, не очень активно обращаются в ассоциацию в режиме офлайна, они могут всю эту информацию получить. Поэтому я обращаюсь к вам, если вы не получаете, а еще более прискорбно, если вы не знаете о том, что такой продукт есть в ассоциации, обратитесь, пожалуйста, обновите свои интернет, электронные адреса. Причем у нас два продукта де-факто. Один продукт для депозитарных учреждений, для сотрудников депозитарного подразделения, один продукт для фонд-офиса. И рассылок может быть не одна, не две, а столько, сколько вам удобно, для того, чтобы вам было комфортно получать эту информацию.